На годовщину муж подарил ей пылесос. Она поблагодарила, убрала коробку и спросила, а почему именно это? Он удивился. Ты же постоянно говорила, что старый плохо работает. После его ответа она поняла, что он действительно слушал ее, только слышал совсем не то. Он запомнил все, что она говорила про дом. Что сломалось, что нужно купить, что пора заменить. Он знал, какие пакеты подходят к пылесосу и где дешевле заказать фильтры, только не мог вспомнить, что нравится самой жене. Он не знал, какие украшения она носит. Не замечал, что одну подвеску она надевает почти каждый день. Не помнил, почему она перестала носить старое кольцо. Для него это были мелочи. Для нее в этих мелочах и жило внимание. Женщина редко обижается из-за самого подарка. Ее задевает момент, когда становится ясно, человек рядом отлично знает ее обязанности, привычки и бытовые просьбы, а ее вкус, мечты и желания остались где-то за кадром. Через несколько дней муж спросил, что тебе вообще можно подарить? У тебя же все есть. Она сняла подвеску и положила перед ним. Ты знаешь, почему я ношу именно ее? Он не знал, хотя видел ее на жене сотни раз. Эту подвеску ей когда-то подарила мама. Не потому, что был праздник, просто увидела символ, который напомнил ей о дочери. Поэтому женщина и носила украшения почти каждый день. Ей нравился не металл. Ей нравилось чувствовать, что ее увидели и поняли. Хороший личный подарок не обязан быть дорогим. Он должен отвечать на простой вопрос. Почему именно эта вещь подходит именно этому человеку? Кольцо может напоминать о важном решении. Браслет о совместной поездке. Подвеска о слове, которое понятно только двоим. Поэтому я всегда советую выбирать украшения не только глазами. Вспомните, что женщина носит, какие цвета любит, что хочет запомнить, о чем недавно рассказывала. Тогда подарок перестает быть случайной красивой вещью. Он говорит: «Я тебя вижу». Пылесос они оставили. Он был нужен всей семье, поэтому его больше не называли подарком жене. А на следующую годовщину муж выбрал для нее подвеску со смыслом, который знали только они двое. И впервые за долгое время угадал не вещь. Угадал ее, а вы считаете технику для дома личным подарком.